Ford Transit 2.2 двигатель 2013 года. Кто подскажет при работающем двигателе, то вот слышен вот такой стук, щелчок. Копаюсь и не могу понять. Стук, конечно, больше слышен. Такое чувство, что с нижней части, вот где-то из-под коробки, в районе стартера, может, кто-то, может быть, поможет советом или опытом. Вот идет такой щелчок. И все, не понять, откуда, что и как. Может быть, у кого-то была такая проблема? Подскажите.